Да, такое дело. Я вылезаю из дома не часто, а через 3 дня не факт, что вылезу, поэтому заранее снимаю Куга, номер 16, где не знаю, где мой цифровик. Поставил ленточку светодиодную на подсветку, которая не работает. Ну, вообще, я такой провел некий ребрендинг, так сказать. Ой, блядь, что вот нахуй происходит? Так. Такое великолепие. Аванкас, как мы любим. Я в эту раз не играю, но вот такое все дельце. Сзади еще наклеечка. Канал начинает новую жизнь. 21 год. Хочу начать все с чистого листа. Что бы поэтому не попробовать, а то каждый раз переезжаю канал на канал. Видео, блядь, переносится с канала на канал. А вот раз хочу начать все заново. Ничего не переносить. Снимать как есть уже и, собственно, катать. Ну, правда, не знаю, как я буду катать сейчас без цифровика и без экшн камеры. Ну, хотя бы что-то показать, наверное. The next day. Снеговичок, самокат. Знаменитый снеговичок, который пережил мою фотосессию. Тут до сих пор из него палка торчит. Это вообще бенгальский огонек даже. Время сейчас 1 час ночи. Чуть не захотелось катнуть. Но, видимо, захотелось. Да. Видимо, да. И да, подсветка заработала боковая. С левой стороны. Вообще не знаю, как она заработала. Ну, она, короче, работает через пень-колоду. То работает, то не работает. Ой, ёб твою. Бля, ветрище, ёб твою. Надо отсюда уже сваливать. Ой, блядь. Ну, я сейчас упаду, скорее всего. Или что-то еще случится. Что-то происходит непонятное. Вот там где-то стреляют. Вроде не 1 число, а вроде бы и Новый год. Как? Уже 10-й день пошел. Возвращение в 2019. Возвращение в ноябре 2020 года снимал такие вот сюжеты. В таком положении камеры. Посмотрим, что получится.
Наконец-таки найдет. Поехали. Каменки надо было купить парацетамол. Но это не коронавирус, это просто башка болит регулярно. Такая проблема есть. И, короче, это без него никак. Ну что, едем дальше тогда обратно? Ну, обратно едем, что? Путь обратно я выберу немножко другой. Это по-прежнему 16 выпуск. Я для открытия канала такой подход делаю. Так, продолжаем наш маршрут. Заехали. Выпуск отваливает. Все-таки оторвалась. Да, я про эту букву говорю. Ну, поехали искать. Ну, ты, короче, буковка нашлась, начали теряться остальные, поэтому было решено прогулку прерывать и искать суперклей, потому что без букв нельзя. Ну, погода хороша, отрицать этого нельзя. Недолго длилось мое счастье. Сдохла подсветочка импровизированная. Нажимаю сейчас включить, выключить, включить, выключить. Где не батарейка. Батарейка еще на месте. Да, успел покататься, называется. Успел. Сейчас вот так вот сделаю. Вот. Попробую пошевелить. Не, все на месте. Непонятно. Да, такие кугабулины номер 16. Такой канала, блять. Стой, строй, как говорится.
А вот эти причины поломки. Провод оторвался. Так, давай. Вот так вот. Все. Все ясно? Да понятно. Печально. Печально. Что можно сказать? Один раз покатался, блядь, грубо говоря, и все, и лямки больше нет. Почему она обломалась? И бесполезно чинить все, и столько ее отрывать нахуй. Да. Печально. Только, блядь, ее поставил. И уже обратно снимать. Да.